Кто где видит? На первую побежали. Ух ты, У меня потеря ух сервера. тышка. Как он вовремя Вот вышел. молодец. Илья, ты снимаешь? Ебаные педики. Да-да-да, там Саша. Где наши трупы, вон, видишь, два лежат. Вот он. Саша. Чика вончика ваш. Кидай бомбу туда до трупов, калаш. Калаш, Ой, где страшно. Да иди уже. Капуст подсказывает тебе, куда бежать. Вот он снизу вот тут бегает. КП. Сила. Там же ставь мину. Затащила. Есть, есть. Резаются. Не успел. Сосян, Сосян, убегай. мина внизу была. Здесь один сзади тебя. Ух ты. Он в углу стоял. В углу стоял, он третий Да, это был. это третий уже был? Да, в углу стоял, ныкался. Да. Аккуратно, там есть. Блин, зразу.
А откуда он тут взялся, блядь? Откуда он там взялся? На второй. Сука. Сзади Стасян. Да он меня запарил, закрысил. Бомбу ставим, ставим бомбу. КТ. Ща бегу. Вага в сарае. Так ты глянь. Вот меня тоже, кстати. Сразу. Так ты глянь, сука. Могу вообще. Эти от бомбы. Вот он тут, вот тут, да, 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 да. Слева, слева. Что-то я сегодня калаш играю. А нормально, сейчас разыграем. Надо в ангаре побегать. КТ молодец. Ресает, Стасян. Эти гады в меня попали! Давайте последний. Все-таки спасают флешки. Не всегда. Вот сейчас. Мои. Нина, аккуратно. Ага. Теперь понял. Ладно, я пошел на обед.